Всем привет! Продолжаем проходить Волк среди нас, и мы приехали в Трипто-бар, где последний раз видели дровосека. Злачное местечко, судя по всему. Вау! А может, и не такое уж и злачное. Какая красавица тут. А это тот хам, что нам хамил. I'm looking for the woodsman. Well, he's not here. So I guess you can go now. Ну нет. Look, I'm not even gonna ask where he is now, okay? I just wanna know the last time he was here. That's all. Who? I'm being nice. So try again. He hasn't been here for a few weeks. Врет? No, maybe. I don't know. But yeah, he hasn't been here in a while, if he's been here at all, which... I don't know. Does he tell you when to close, too? Nope. And he doesn't tell me when to tell you to fuck off. Ну что ж, видимо, нам надо разговаривать не с ней. Так, что тут у нас... Можно присесть поговорить, можно... Что здесь вообще такое? Спички. Помните, такие были у дровосека. A lot of these walk out the door? Yeah, it's called advertising. You get a refund? Fuck you. The word's getting out. Тут у нас что? Полупустой стакан. Who's is that? Кто-то был здесь. Someone who left. Почему ты не убрала? Why didn't you dump it? If you want a cleaner place, feel free to get the fuck out of here. И снова хамит. Very hostile tone from you. Don't deny it. I'm good at picking up on this stuff. О, это же фотка Вудсмана. He a regular? I don't know who you're talking about. The one with the bald head and the beard. Never seen him. Сколько тебе помощи в расследовании? Просто обкикекаться. Так, что у нас тут вообще? Сигареты. Что нам это говорит? Ничего не говорит. Просто купим. Нет, не купим. Кончилась мелочь. А что тут? Какая-то закуска. Персики. Что это за херь вообще? Let me solve the mystery for you. They're pickled eggs. Oh, I know what they are. I'm just trying to figure out why anyone would eat this. Ну да, яйца. A lot of stools in this place. You got a problem, friend? I don't like you, and now you're sitting right next to me. You could ask me to move. You gonna order something, or you just here to bother my customers? Сложно сказать. You know what I mean. Give me a Midas gold. You want a lime? Sure. I think they have some at the bar down the street. Think that's funny? Yep. Think it's fucking hilarious. It was all right. This is fun. This back and forth. We should really do it more often, but I'm starting to lose my patience. Неужели? Неужели это тот, кого я жду?
Charlie, you're out of paper towels and... Привет, дровосек. Number one or number two? For your sake, I hope it was two. Otherwise, you're probably shitting your pants right now. You and me been going at it for hundreds of years. I'm through fighting. Well, Woody, that makes two of us. You're in luck. I decided to switch seats. I just want to talk. This doesn't have to go like this. Maybe he don't want to talk to you. Why don't we let him tell me that? Походу, сейчас будет разборочка. Нет. Дровосек устал. Этот наглазый больно вымораживает меня. It's funny. Just a minute ago, no one seemed to know who you were. Yeah. Well, everyone knows you. The big bad wolf. Well, I'm the bad guy and you're a sheriff. What kind of fucking world is that, huh? Come on, Woody. You know why I'm here. You want to know what happened? Amongst other things, sure. It's funny. The shit you're willing to do for money. I'd walk past her place for weeks. She didn't look like it, but she had money. I was sure of it. And she wouldn't put up any kind of fight. I was gonna rob her. And the night I finally get up the nerve to do it, there you are. Fucking things up for me. You were just in the wrong place at the wrong time. What are you talking about exactly? Red Riding Hood, her grandmother. I was there to rob him. But when I showed up, you were already there, lying in the bed. I only saved her because I thought she might give me a reward. But she didn't give me shit. Except a bunch of people thinking I'm something I ain't. I played along as I could. Only thing I managed to get from it was a free drink every now and again. Not a good that did. Did you kill Faith? What? Faith? Who's that? The girl you were beaten on this morning. No, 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 no. I was here. I swear. It doesn't look good when a girl you were just smacking around shows up dead hours later. She's dead? Bigby, listen, I'm a piece of shit, okay? I know that. I hit that girl, I did. I shouldn't have, but I didn't kill her. You believe me, right? Да, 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 ты не похож. Me up, Bigby. Like you said, it looks fucking bad. It looks really bad, but I didn't do it. He was here. That's the fucking truth, Sheriff. You see? Bigby, please. You can't. They'll throw me down the witching well. That's what they'll do. And I didn't do it. You know that. Доверю я тебе. Дружбан, только мне твой не нрав. Stop! This isn't what I want! Oh, shut the fuck up, Woody! Shit ain't just about you. It's about this fucking lapdog. Only comes sniffing around this part of town when the rich fucks in the woodlands need a shakedown. Ain't that right, Bigby? Lapdog? Really? Holly's sister goes missing. No one gives two shits about her. Paperwork, waiting rooms, and that bitch Snow White looking right past me, then ushering me out the fucking door. Немножко... Много рот открывает. God. Seemed to be enough. Don't be so sure. О, ты хочешь разборочек? Это интересней. Oh, good. Он превращается в свой настоящий облик. И кто ты, чудище? Should have walked
walked out of here when you had the chance. Come on, you're scaring the lady. Don't worry about me. Надо... Два красавца, я смотрю. Оу, вдвоем на одного. Ой-ой-ой. Блин. Как-то жестко. Блин, а кто вы, ребята? Из какой вы сказки вообще? Красавцы. Големы какие-то или лягухи, блин, кто вы? Какая разница? Да, опа! Ой, по-моему, мы воткнули что-то в голову. Хотя, насколько мы помним, по дровосеку это с ними не очень работает. Там ему так воткнули топор и ничего. Пластырем залепил рану. Но у меня как бы немного выбора, как бы. Я пытался драться, но почему-то опций не так много. Ой. По-моему, волк начинает превращаться, да? Я так понимаю, что проблемы начинаются, когда мы приобретем нашу настоящую форму. Каким-то образом мы сдерживаем свою силу в человеческой форме. Или не можем ее использовать вовсю. Опа. Походу, второй глаз. Я-па-па-па-па-па. Наказываем лягушатника. Хотя вообще, почему лягушатник? Я не знаю, кто он. He's had enough. Ну да. А давайте оторвем ему руку. Мне она все равно не нравится. Точнее, не рука, а чувак этот не нравится. Слишком много хамил шерифу. Будет не только одноглазый, но и однорукий. Here. Fetch. You fucking monster! Надо как-то уважение к полиции внушать. Whiskey. Double. Все, виски сделал нас снова человеком. Submit a damage report with my office. Fabletown will pay for this. Charge the drink on there too. And the glass. Don't even think about it. Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in? Возможно. If you run, it'll be worse. Trust me. I got $100 for the first bloke that can tell me something about a girl named... Fuck. Привет. С тобой мы тоже должны поговорить. Что это? Так, надо выбрать что-то или, да? За кем бежать? Так, давай-ка вот этого мы. Fuck, man! That's not necessary! Shit. He's the one you want, not me! Your brother won't be saving you this time. Come on.
You're under arrest. I told you I didn't do it. And you got nothing to worry about. Дровосеку я верю. Он слишком жалок, чтобы быть убийцей. А вот этому пареньку мы задолжали. Даже если он ни в чем не виноват, неплохо бы его прессануть немножко в участке. Просто, чтобы напомнить о том, как надо уважать шерифа. Если, конечно, сейчас опять его брательник не поможет. Что происходит? Do anything stupid, and I'll throw you down the witching well myself. Ведьминский колодец. Интересно, что это за херь? Это рядом с нашим домом, да? Наверное, настоящая полиция не знает, что мы шериф. Мы же не настоящий шериф, мы сказочный шериф. То есть нам надо вести себя... О-оу. Только не говорите, что с красавицей что-то случилось. Чё за нахрен? Или это еще какую-то часть Фейт сюда принесли? Да, вы гоните. Не может быть! Белоснежка, Рилли, в первом же эпизоде. О, да, я чувствую, история этого шерифа будет темной. Where's your brother? Fuck you! Give me one good reason I should tell you anything. Serial killer. Oh my. A serial killer? Oh God, and it's one of us? Wait, the woodsman's still walking the streets. We've got to put a lid on this. If you can't manage it, I'll find someone who can. I found out where she's been staying. I know she's here. You must have seen her. What are the two of you hiding? Thanks. Not saying anything. Doesn't matter. Maybe you just want to punish someone. We can arrange that. What did you do? Friend on friend. At the end of the end. Jesus Christ, baby. Is that you? Да. И это все еще второй эпизод. Представляете, что же будет к пятому, если накал страстей уже ко второму эпизоду так велик. Блин, я не ожидал, серьезно. Я, конечно, понимал, что будет какая-то мрачная история с этим волком, ну, в смысле, с этой игрой. Что здесь не будет, там все так радужно и весело, и там бабочки, лягушки, поросята. Как бы оторванная голова Фейт уже говорила об этом, но тут, походу, какой-то такой нуар будет на протяжении пяти. Ну, мне кажется, что будет какой-то нуар на протяжении пяти эпизодов, и... Блин, такая будет мрачная история. И теперь у нас есть все поводы, чтобы играть плохого шерифа. Действительно плохого. То есть, если вначале Бигби вызывал какую-то жалость к нему, то теперь мы как бы видим, что все те оковы, что спутывали его, ну, как бы его больше моральные дилеммы и вопросы, сам себя, он, можно сказать, уничижал, то теперь мы сможем отыграть плохого, злого шерифа. Это будет весело. Ну, давайте посмотрим на результат того, что мы сделали в первом эпизоде. Это такая уже традиция славная для игр Telltales. Did you give Fate your money? Да, мы и 84,5% играющих дали Fate деньги. Какие люди щедрые. Так, сказали вы убийству о красавице? Нет. То есть да, мы и 59%
игроков соврали чудовищу о том, что мы видели красавицу. Не знаю, что это дает нам, ну ладно. Видимо, будет осложнение в отношениях с этим чуваком. Куда мы решили пойти? Мы и 69% игроков пошли помогать лягухе. Все-таки мы такой популисты, мы такие, в общем, принимаем решения большинства. Самые очевидные, видимо. И смотрите, what happened to Prince Lawrence? You didn't prevent Prince Lawrence's death. То есть, получается, что мы могли? Получается, что мы могли. А вот это вот интересно. Это действительно интересно. Это настолько интересно, что аж даже хочется переиграть. По-другому все попробовать. Хотя, может быть, это абсолютно ни на что бы не повлияло. Так, кто наш главный подозреваемый? А, ну ясно. Это на вопрос мы должны были что-то высказать. И, кстати, мы опять в большинстве, 26%, ничего не сказали Белоснежке по поводу подозреваемого. Но если смотреть по остальным результатам, большинство считает, что сутенер, которого мы не знаем, но тут пимп. Также многие думают, что это все-таки это Вудсман. Немножко обурел своим топором. Или вот эти вот ребята-громилы зачем-то. Зачем? А, вот этот чувак в очках, это синяя борода. Кстати, он пока больше всего подходит нам под любое описание серийного убийцы, потому что он есть серийный убийца в прошлом, по крайней мере. Что дальше? Кого мы арестовали? Мы опять в большинстве. Мы арестовали Твидлди. Ну правильно, блин, что с этого Вудсмана взять? Он жалкий. Он жалкий алкаш. Пустившийся дровосек. Что с ним? Нянькаться. Нянчиться. А вот этого громилу присануть бы неплохо. За то, что он сделал с нами. Join the discussion now. Ну, не знаю. По-моему, уже поздно. Поздно что-то дискутировать. Игра давно уже вышла. Я прохожу ее уже спустя год, после того, как ее прошли все, кому не лень. Так что, ладно. Так. И что теперь? А теперь нас ждут титры, и нам нужно будет самому начать второй эпизод. Правильно я понимаю? Наверное, правильно, да. Что у нас из экстра? Вот тут есть такой Book of Fables, как я говорю, местная Википедия, где можно почитать описание разных существ. Вот, например, вот это вот Хоули. Тролль. Ясно, тролль. А это что такое, Грендель? Хрен знает. Я даже не знаю такого чувака. Ну, в общем, такая штука. Тут у нас какая-то дополнительная информация пошла по волку. Окей. Как вы видите, здесь осталось одно местечко. Замочек с единичкой, который мы уже не раскрыли. На самом деле нельзя пройти так, чтобы раскрыть всех персонажей. В игре есть выборы. И для того, чтобы раскрыть всех персонажей, вам придется как минимум 2 раза переигрывать. Ну, по-моему, практически каждый эпизод. Так вот хитро разработчики подошли. Но, видимо, им очень хотелось, чтобы игроки оценили все те варианты сценария, которые они прописали. Они просто прошли по одному пути из, не знаю, забыли игру. Но работа сделана потрясающая, поэтому, да. Чего уж тут говорить. Вот такая концовочка первого эпизода. Я впечатлен, я поражен. Мне пока мне нравится просто безумно то, что я вижу. И что ж,
Я очень многого жду от оставшихся 4 эпизодов. Думаю, это будет круто. Так что, если вам нравится, оставайтесь, смотрите, ждите новых серий, они будут скоро. На сегодня все. Пока-пока.